Кто-то плод захотел, что не спел, что не спел. Потрусили за ствол, он упал, он упал. Вот вам песня о том, кто не спел, кто не спел. И что голос имел, не узнал, не узнал. Может, были с судьбой не лады, не лады. И со случаем плохи дела, дела. А тугая струна на лады, лады, с незаметным изъяном легла. Владимир Высоцкий приобрел известность, когда на экраны страны вышел кинофильм «Вертикаль». Там звучали в его исполнении его песни. Если друг оказался вдруг, и не друг, и не враг, а так, если сразу не разберешь, плох он или хорош, парня в горы тяни, рискни, не бросай одного его, пусть он в связке в одной с тобой, там поймешь, кто такой. Если парень в горах не ах, если сразу раскис и вниз, шаг ступил на ледник и сник, оступился и в крик, значит, рядом с тобой чужой, ты его не брони, гони, вверх таких не берут и тут про таких не поют. Если ж он не скулил, не ныл, пусть он хмур был и зол, но шел. А когда ты упал со скал, он стонал, но держал. Если шел он с тобой, как в бой, на вершине стоял хмельной, значит, как на себя самого, положись на него. Если шел он с тобой, как в бой, на вершине стоял хмельной, значит, как на себя самого, положись на него. Несколько десятков песен Владимир Высоцкий посвятил спорту и спортсменам. Разбег, толчок и стыдно подниматься. Во рту опилки, слезы из-под век. На рубеже проклятом 2:12 мне планка преградила путь наверх. Я признаюсь вам, как на духу, такова вся спортивная жизнь. Лишь мгновение ты наверху и стремительно падаешь вниз. Но съем плоды запретные из древа я, и за хвост подергаю славу я. У кого толчковая левая, а у меня толчковая правая. Разбег, толчок, свидетели падения свистят и тянут за ноги ко дну. Мне тренер мой сказал без сожаления: да ты же, парень, прыгаешь в длину, у тебя растяжение в паху, прыгать с правой дурацкий каприз, не удержишься ты наверху, ты стремительно падаешь вниз. Но задыхаешься
тихой, словно от гнева я объяснил толковая, главное, что у них толчковая левая, но моя толчковая братва ее разбег, толчок, мне не догнать канадца, он мне в лицо смеется на лету. Я снова планку сбил на 2:12, и тренер мне сказал на прямоту, что меня он утопит в пруду, чтобы впредь не попадно другим. Если в раз в сей же час не сойду я с неправильной правой ноги, но лучше выпью зелье с отравою, я над собою что-нибудь и сделаю, но свою неправую правую я не сменю на правую левую. Трибуны дружно начали смеяться, но пыл мой от насмешек не ослаб. Разбег, толчок, полет и 2:12. Теперь уже мой пройденный этап. И пусть болит моя травма в паху, и пусть допрыгался до хромоты, но я все-таки был наверху, и меня не спихнуть с высоты. Так что съел плоды запретные с древа я и поймал за хвост теперь славу я. Пусть у них толчковая левая, но моя толчковая правая. В своих произведениях Владимир Высоцкий размышлял о жизни. Кто сказал, все сгорело дотла, больше в землю не бросите семя? Кто сказал, что земля умерла? Нет, она затаилась на время. Материнство не взять у земли, не отнять, как не вычерпать моря. Кто поверил, что землю сожгли? Нет, она почернела от горя, как разрезы траншей легли, и воронки, как раны, зияют обнаженные нервы земли. Неземное страдание знают, она вынесет все, переждет. Не записывай землю в калеки. Кто сказал, что земля не поет, что она замолчала навеки? Нет, звенит она, стоны глуша, изо всех своих ран, из отдушин. Ведь земля — это наша душа, сапогами не вытоптать душу. Кто поверил, что землю сожгли? Нет, она затаилась на время. Владимир Высоцкий вел очень интересную, насыщенную жизнь. И не только творческую, но и личную. У него много стихов, посвященных любви. И часть из них стала песнями. Баллада о любви. Когда вода всемирного потопа вернулась вновь в границы берегов, из пены уходящего потока на берег тихо выбралась любовь и растворилась в воздухе до срока. А срока было 40 сороков над грешной землей материков.
И чудаки еще такие есть, вдыхают полной грудью эту смесь, и ни наград не ждут, ни наказаний, и, думая, что дышат просто так, внезапно попадают такого же неровного дыхания. Только чувству, словно кораблю, долго оставаться на плаву, прежде чем узнать, что я люблю то же, что дышу или живу. И много будет странствий и скитаний. Страна любви — великая страна. И рыцари своих для испытаний все строже станет спрашивать она, потребует разлук и расставаний, лишит покоя, отдыха и сна. Но вспять безумцев не поворотить. Они уже готовы заплатить любой ценой. И жизнью бы рискнули, чтобы не дать порвать, чтобы сохранить волшебную невидимую нить, которая между ними протянулась. Снег и ветер избранных пьянил, с ног сбивал, из мертвых воскрешал, потому что есть и не любил, значит, и не жил, и не дышал. Но многих, захлебнувшихся любовью, не докричишься, сколько ни зови. Им счет ведут молва и пустословие, но этот счет замешан на крови. А мы поставим свечи в изголовье погибшим от невиданной любви, и голосам всегда сливаться в такт, а душам их дано бродить в цветах и вечностью дышать в одно дыхание, и встретиться со вздохом на устах, на хрупких переправах и мостах, на узких перекрестках мироздания. Я поля влюбленным постелю, пусть поют во сне и наяву. Я дышу, и значит, я люблю. Я люблю, и значит, я живу. У Высоцкого много глубоких по содержанию стихов, песен, размышлений о Великой Отечественной войне. Почему все не так? Вроде все как всегда. То же небо опять голубое, тот же лес, тот же воздух и та же вода, только он не вернулся из боя. Тот же лес, тот же воздух и та же вода, только он не вернулся из боя. Он молчал не впопад и не в такт подпевал, он всегда говорил про другое. Он мне спать не давал, он с восходом вставал, а вчера не вернулся из боя. Он мне спать не давал, он с восходом вставал, а вчера не вернулся из боя. То, что пусто теперь, не про то разговор. Вдруг заметил я, нас было двое. Для меня будто ветром задуло костер, когда он не вернулся из боя. Для меня будто ветром задуло костер, когда он не вернулся из боя. Нынче вырвалась, словно из плена весна, по ошибке окликнул его я. Друг, оставь покурить, а в ответ тишина. Он вчера не вернулся из боя. Друг, оставь покурить, а в ответ тишина. Он вчера не вернулся из боя. Наши мертвые нас не оставят в беде, наши павшие, как часовые, отражается небо в лесу, как в воде. И деревья стоят голубые, отражается небо в лесу, как в воде. И деревья стоят голубые. Нам и места в землянке хватало вполне, нам и время текло для обоих. Все теперь одному, только кажется мне, это я не вернулся из боя. Все теперь одному, только кажется мне, это я не вернулся из боя. В одной из песен о войне Владимир Высоцкий говорит об отношении молодежи к ветеранам войны. В ресторане по стенкам висят тут и там 3 медведя, заколотый витязь.
За столом одиноко сидит капитан. «Разрешите?» — спросил я. «Садитесь, закури». «Извините, Казбек, не курю». Ладно, выпей, давай-ка посуду. Да пока принесут. «Пей, кому говорю. Будь здоров». «Обязательно буду». Ну так что же сказал, захмелев капитан? Водку пьешь ты красиво, однако. А видал ты вблизи пулемет или танк? А ходил ли ты, скажем, в атаку? В 43-м под Курском я был старшиной. За моею спиной такое много всякого, брат, за моею спиной, чтоб жилось тебе, парень, спокойно. Он ругался и пил, он спросил про отца, он кричал, долго глядя на блюдо: я полжизни отдал за тебя, подлеца, а ты жизнь прожигаешь, паскуда. А винтовку тебе, а послать тебя в бой, а ты водку тут хлещешь со мною. Я сидел, как в окопе под Курской дугой, там, где был капитан старшиною. Он все больше хмелел, я за ним по пятам. Только в самом конце разговора я обидел его. Я сказал: капитан, никогда ты не будешь майором. Одну из членов клуба «Костер» тронуло стихотворение, в котором много говорится о смысле жизни. Не важен возраст, все имеет цену, смотря чем дышишь ты и чем живешь. Мы все же говорим: вот наша смена, когда глядим на нашу молодежь. В наше время все было не так. По другим мы дорогам ходили. В наше время все было не так. Мы другие слова говорили. В наше время все было не так. А молодежь смеется, твист танцует. И многого не принимаем мы, а сами говорим: не существует у нас проблемы с нашими детьми. Но молодежь, которую ругаем за легкость, за беспечность и за джаз, конечно, будет на переднем крае в жестокий час и просто в трудный час. В наше время бывало и так. Мы по тем же дорогам ходили. В наше время бывало и так. Мы и те же слова говорили. За наше время нам не надо нимбов, не надо монументов, мелодрам. Отцы и дети пусть враждуют в книгах, а наши дети доверяют нам. В наше время держать только так. По одной мы дороге ступаем. В наше время держать только так. Об одном мы и том же мечтаем. В наше время держать только так. Юмор обязательно присутствовал во многих произведениях Владимира Высоцкого. Ой, Вань, смотри, какие клоуны. Рот хоть завязочки пришей. Ой, да чего, Ваня, размалеванный. И голос, как у алкашей. А тот похож, нет, правда, Вань? На Шурина, такая ж пьянь. Ну нет, ты глянь, нет, ты глянь, я правда, Вань. Я, Вань, такую же хочу. В конце квартала, правда, Вань? Ты мне такую же сваргань. Ну что, отстань, всегда отстань, обидно, Вань.
Уж ты бы лучше бы молчала бы. Накрылась премией в квартал. Кто мне писал на службу жалобы? Не ты, когда я их читал. К тому же и эту майку, Зин, тебе напяль позор один. Тебе шитья пойдет аршин. Где деньги, Зин? Ой, Вань, умру от акробатиков. Смотри, как вертится нахал. Завцех наш, товарищ Садюков, недавно в клубе так скакал. А ты придешь домой, Иван, поешь и сразу на диван. Или вон кричишь, когда не пьян. Ты что, Иван? Ты, Зин, на хрупость нарываешься. Все, Зин, обидеть норовишь. Тут за день так накуркаешься. Придешь домой, там ты сидишь. Ну и меня, конечно, Зин, все время тянет в магазин. А там друзья, ведь я ж, Зин, не пью один. Бард Владимир Высоцкий осмысливал внутреннее состояние души в своих произведениях и глубоко подмечал его в определенных проявлениях. Дайте собакам мясо, может, они подерутся. Дайте похмельным кваса, авось они перебьются. Чтоб не жреть воронам, ставьте побольше пугал. А чтоб любить влюбленным, дайте укромный угол. В землю бросайте зерна, может, появятся всходы. Ладно, я буду покорным, дайте же мне свободу. Псам мясные ошметки дали, а псы не подрались. Дали пьяницам водки, а они отказались. Люди ворон пугают, а воронье не боится. Пары соединяют, а им бы разъединиться. Лили на землю воду, нету колосьев чуда. Мне вчера дали свободу, что я с ней делать буду? В произведениях Высоцкого часто говорилось о его собственной жизни, не только от жизни своих соотечественников. И в некоторых из них он подводил итоги своей жизни. И снизу лед, и сверху маюсь между. Пробыть ли вверх или пробуравить низ? Конечно, всплыть и не терять надежду, а там задело в ожидании виз. Лед надо мною, надломись и тресни, я весь в поту, как пахарь от сахи. Вернусь к тебе, как корабли из песни, все помня даже старые стихи. Мне меньше полувека, 40 с лишним. Я жив тобой и Господом храним. Мне есть что спеть, представ перед Всевышним. Мне есть чем оправдаться перед Ним. Кто-то плод захотел, что не спел, что не спел. Потрусили за ствол, он упал, он упал. Вот вам песня о том, кто не спел, кто не спел. И что голос имел, не узнал, не узнал. Может, были с судьбой не лады, не лады. И со случаем плохи дела, дела. А тугая струна на лады, лады, с незаметным изъяном легла. Он начал робко с ноты до, но не допел ее, не до.
не дозвучал его аккорд, и никого не вдохновил. Собака лаяла, а кот мышей ловил,